Ты звонишь утром и говоришь, пойдем лепить снеговиков, но у меня же работа. Вяло оправдываюсь. Скажи, что у тебя трубы в квартире прорвало? И вот я одеваю самую веселую свою шапку, варежки, малиновые сапоги и в последний момент достаю из холодильника две морковки. Мы сосредоточенно катаем по кругу снежные шары, ищем подходящие веточки для рук. Награждаем снеговиков морковными носами и глазами-пуговицами. А рисуем улыбки до ушей. Ты мой самый любимый снеговик. Шепчу я тебе на ухо после валяния в снегу и войны снежками. Ты долго молчишь. А потом закидываешь очередную порцию снега за шиворот. И я верещу, чувствуя, как морозит позвоночник и стекают струйки по спине. А ты дышишь мне за ворот теплым дыханием. Ну что, теперь по глитвейну. И я оглядываюсь назад, и мне кажется, что наши снеговики держатся за руки и немного грустно улыбаются нам вслед. Они смогут держаться за руки только до весны. А я с тобой всегда. Поэтому я самый счастливый снеговик этой зимой.